сейчас. Смотрите, получаем сначала плоскую поверхность цилиндрической фрезой. Обратите внимание, видите, на оправку может два вида фрез ставить. То есть, не меняя, дело в том, что это довольно длительный процесс, снимать эту оправку, снимать серьгу, снимать вот эти кольца, потом вставлять вот эти фрезы, да. И поэтому сразу вот в данном случае можно сделать два. Один раз сделать нам, например, плоскую поверхность, а потом прорезать канавку. Другой вот этой вот фрезой. Еще немножко. Все, хорош, красиво. Хорош. И вот видите, с одной стороны здесь патрон крепится, с другой стороны, видите, закрепляет. Здесь очень большое давление идет. И вот, видите, вот два пальца практически диаметром. У нас куток, так, он прогибается под действием вот этого. Это вот в прошлый раз начали, он прогибается. Михаил Васильевич упор поставить, чтобы он не прогибался. Вот обработка гражданства. Сюда в патрон, там в центр. Вот. Казалось бы, да, вот пул такой, но однопроцентная стенка никакая не такая, канавку на плоскую поверхность. Неровности видели, да, ребят? Почему? Потому что не механическая подача, а вручную. Я подачу сделал, остановился, потом еще раз. Вот поэтому тут и неровность. То есть вот как раз. Пульсирующий подача. Да. Сейчас мы играем канал. Уже другая фраза. И срезается канал.